Владимир Волох, член Громадской Рады при полисполкоме и также заступник главы Громадской Рады при области администрации в европейской интеграции и нрф Так вот, у меня к вам предложение, товарищи проектанты, в рамках технического задания от общественности, то бишь мы уже посоветовали дополнить название программы, сделать ее вот таким вот образом. Программа предохоронных заходов, спрямована на хорону доуки или размещения, Рационального карасания природных ресурсов, обеспечения экологичной безопасности, это адаптации до изменению климата. Что я имею в виду? Сейчас весь мир идет по такому пути, не только улучшает экологическую составляющую ну, своих регионов, а также готовится уже к адаптации к изменению климата, потому что процессы они уже необратимые. Да. И вот вы вот здесь, и а так как Украина является подписантом международной Конвенции по проблемам изменения, по проблемам изменения климата. То, соответственно, хотят бы вам порекомендовать, чтобы вы согласовали эти дополнения с государственным агентством по коллективным инвестициям. Они как раз сейчас готовят национальный план действий и стратегию национального, ну, стратегию Украины по адаптации к изменению климата. И, соответственно, они хотят, и так будет, чтобы были муниципальные планы по адаптации к изменению климата, региональным. Да, и вот здесь вы указывали пару направлений, которые, в принципе, гармонируют с адаптацией к изменению климата. Это переукрепление, потом э -э, модернизация канализационных в ремневок. Вот вам Кировоград э -э, видели, там. За, за день вы вышли, это, что такое изменение климата? Это, это неравномерные осадки. двухмесячная норма выпадает за один день. Э -э, три дня город по колено в воде, то есть города к этому не готовы. Потом у вас были здесь пару мероприятий, такие медико-санитарного характера, направленные для населения Запорожья по атмосфере воздуха, по ну, негативному составу. А адаптация к изменению климата предусматривает такие же медико-санитарные мероприятия, только для метео усто... ну, зависимых категорий населения, как гипертоники, потом химическая болезнь сердца, к примеру, усиление там, боевой готовности санитарных... медико-санитарных служб на период там жары, сильные изменения температурах и так далее. Ну, здесь очень масса мероприятий, потом порывы ветра и так далее. Поэтому хотелось бы, чтобы мы дополнили эту программу э, таким пунктом, как адаптация к изменению климата и скоординировали план действий, целую главу э, Государственного агентства по экологическим инвестициям, в плане, э, плана действий к адаптации к изменению климата в Украине. Спасибо. <плес> Извините, мы еще не озвучили по прониковым классам. там есть Ну вот прийти. это все, да. Она да, и просто это озвучили. Да. Но в программе они есть. У, у меня взгляд. еще есть. Ну, то было к разработчикам, учитывая нас а так несколько вопросов по самим мероприятиям. Ну, естественно, ну, общественная организация они, да, действительно занимаются в основном освитой, просвитой, плюс акции, мероприятия и так далее и как тут э, отражается э, предложение по э, залучению громадскости до э, реализации тех направлений, которые, которыми она занимается. Вот, э, у меня вопрос э, по э, 7.1, где написано «Залучение громадской реализации экологичных проектов». Что-то в этом разделе я не увидел ни одного экологичного проекта громадскости, кроме высадки деревьев, где в принципе громадскость как такова тут Рабочее население привлекается, сажается, а где общественные организации, где реальная громадскость, которая привлекается. Второе. Есть экологичная освита и выхование. Я не побачил экологичной просвиты, кроме экологичного информования. Кто будет заниматься просвитой в реально? Тут не отражено. И еще одно небольшое замечание. Программа пятилетняя, я так понял, да? да? А почему везде написано 12-17 год? 12 год уже прошел. 12 год это год вот отчетности. Мы этот год разрабатываем Нет, но если 12-17, тогда получается не пятилетняя программа. 12 а 6 мы лет. Выпустить, выпустить просто не можем. Идут мероприятия, Тут работа ведется. Мы эти мероприятия отслеживаем. Так что эти мероприятия уже финансируются, а программа не принята? Мероприятия финансируются. 12 -го года. Сейчас я понесу. Мероприятия, если вы хорошо посмотрите, это басни, кошки, предприятия. Предприятия занесли эти мероприятия в свои финклабы. Это первое. Второе. Есть ряд мероприятий, которые годами выполняются городом. Эти мероприятия также параллельно вносятся в программу социального развития. Я, нашего... Я все понимаю, открываем все мы деньги. Здесь никаких предприятий нет. Информование. Так. Но написано 2012 год. Что будет в 2012 году здесь финансироваться? В 2012 году давайте сделаем таким образом. Если вам интересно, что профинансировано за счет средств экологического фонда в этом году, вы можете... Так нет, программа еще не принята. Этого года здесь не должно быть. Нет, на прошлом году вопрос. Можно? Скажите, по я хотела Непонятно, задать значит. вопрос меня зовут Паричная Марина Григорьевна общественная экологическая организация Моя земля конечно, вы вот сейчас затронули вопрос, что в этом году и где можно посмотреть что финансировалось в этом году я вот тоже так это с вниманием изучаю что, как мы можем собственно говоря, под наши акции которые мы уже проводим как организация вот, например, мы три года подряд проводим в парке энергетиков такой вот фестиваль в середине, в конце мая, называется «До Днепра с любовью». У нас вообще 150-200 человек собирается, очень хорошее, большое мероприятие. А поддержки от местного бюджета мы не вот. и Я хотела вот у вас спросить, вот в этих пунктах, куда нас можно отнести? Вот я посмотрела вроде в четвертом залучение громадкости до реализации экологических проектов. Там фестивали, то, то, еще выставки и так далее. И тут управління з питань безопасности, безпеки, департамент освіти, дитяча залізниця, громадських організацій немає. І десь там ще і теж немає. Як це розуміти і як це є? Давайте сделаем так, чтобы щоб ви всі розуміли, як це все происходит. Да. Это направление мероприятия природоохранная программа. Если есть какие-то предложения от общественных организаций, они прекрасно обращаются в городской совет наше управление или же там подведомственные другие управления отрабатывают все эти направления. Вот элементарный последний пример. Сергей Казадаров в этом году обратился в городской совет. У него большая такая акция «Ташина царства Заполичья». В этом году данное мероприятие стало общегородским. Да, спасибо большое, я мы тоже обращались вот, три года подряд, и нам говорили, что помощи в управлении экологии, что Кто помощь... вам говорил в управлении ну, вот. Скажите, кто вам говорил Я просто могу письма, ну, не знаю, да, вот, на тех, кому обращалась, наверное. Первую...